поздравить всех с праздником, пожелать здоровья, удачи и жить в чистом городе. Я хочу пожелать всем с наступающим этим праздником, желаю всем здоровья, чтобы весело встретить День города и благополучия всем. Если горожанам всем, то здоровья, конечно, в первую очередь. Ну и чтобы все смогли и работали, только всего, наверное. Если будут работать, все заимеют, тогда уже. Желаю городу, чтобы он всегда строились новые дома, и он был это всегда красивый, с цветами. Радости, веселья, праздничный день, раз день города, хорошего настроения, взаимопонимания, выручки, ну и всего добрых, теплых отношений, чтобы друг друга уважали. Ну и чистоту в городе соблюдали. Я бы хотела пожелать всем барнаульцам и всему городу мирного неба, дружбы, любви, хорошего настроения. Ну а что пожелать? Ну, чтобы жили дружно, поменьше ругались, чтобы были всегда люди добрые друг другу, чтобы народ был побольше доброжелательный. Себе и к нам, особенно к водителям. Желаю, чтобы у всех всегда было хорошее настроение, в первую очередь. И на День города хорошо оторваться.